Французскую компанию LIB можно с уверенностью сказать, что окружает некая тайна. Ведь с точностью сказать, кто создал этот странный и в то же время уникальный станок, довольно проблематично. Известно, что фрезерный станок LIB был изготовлен по лицензии компании Carpo, которая владела различными интересными патентами, в том числе на первые электробритвы, лыжные крепления, зажигалки, электрические стеклоочистители для автомобилей, мельницы, шлифовальные станки и, вероятно, наиболее известные из всех рыболовные катушки Mitchell. Однако фрезерный станок максимально отличается от токарного своей простотой конструкции. Компания LIB тесно связана с часовой промышленностью, и многие ее изделия использовались в производстве часов и часовых механизмов. Они были известны своими высокоточными шлифовальными станками. Как и у других станков компании LIB, у этого станка ручное управление, а шпиндель бабки может принимать 8-мм цанги часового типа, но гораздо длиннее и с увеличенной длиной резьбы. Задняя бабка также принимала цанги, но маленькие, с диаметром корпуса 4 или 5 мм необычного типа. Подшипниковая часть задней бабки была подпружинена, но на единственном известном сохранившемся экземпляре, похоже, не имела регулировки хода. Не предназначенный для общих часовых работ, LIB мог использоваться для каких-то специальных целей в производственном процессе. Шпиндель, работающий на пневматических подшипниках, мог работать на очень высоких скоростях в течение длительного времени, что, предположительно, идеально подходило для полировки шарниров и подобных операций. Микропрецизионный фрезерно-сверлильный станок Leinen FM1, выпускавшийся компанией Bolle и Leinen в Германии, представлял собой сверхточный станок, предназначенный для выполнения самых тонких и деликатных работ в научно-исследовательских лабораториях. Он был спроектирован по типу универсального прецизионного фрезерного европейского образца, выпускаемого в частности фирмами Schaublin, Thiel, Deckel и Christen. На вертикальном столе с Т-образными пазами, имеющим вертикальные и продольные перемещения, был установлен прямоугольный рабочий стол, как обычный, так и с возможностью поворотов в продольном направлении и в обе стороны траверсе. Для обеспечения траверсного перемещения на консоль устанавливалась горизонтальная или вертикальная фрезерная головка с возможностью перемещения вперед и назад. Винты подачи стола с ходом всего 1 мм при однократном повороте имели очень мелкий шаг и были наделены шкалами с делениями 1/100 мм. Они приводили стол размером 300 на 130 мм в движении по вертикали на 130 мм, в продольном направлении на 180, а в поперечном на 90 мм. Все движения стола и головки осуществлялись под управлением довольно сложных электромеханических приводов, обеспечивающих очень удобную бесступенчатую подачу со скоростью до 30 мм в минуту через отдельный блок управления. Вертикальные и горизонтальные шпиндели, приводимые в движение двигателем постоянного тока мощностью 170 Вт, имели максимальную скорость вращения 10 тысяч оборотов в минуту и оснащались цангами оригинального типа Bolle и Leinen тип А31 с хвостиками 8 мм, максимальным проходным отверстием 4,4 мм и глухим отверстием 7 мм. Хотя станок FM1 был относительно компактным, всего 520 мм в длину, 500 мм в ширину и 800 мм в высоту, он имел очень мощную конструкцию с жесткими толстостенными литыми деталями и весил 120 кг в базовой комплектации или 140 кг при оснащении дополнительными электрическими или электромеханическими приводами и трехосевым цифровым считывающим устройством.